Привет, это Павел Поздняков. Переживаешь ли ты, что ты не поговорил или не поговорила, или наоборот поговорила неправильно с каким-то человеком и теперь испытываешь беспокойство, страх, чувство вины, чувство стыда, может быть какую-то злость из-за того, что ты поговорила или не поговорила, или может ты испытываешь страх чьей-то критики, избегаешь кого-то из-за страха его негативного влияния, или может ты как-то ощущаешь негативное влияние какого-то человека на тебя. Хотелось бы тебе даже без разговоров освободиться от этого влияния, развязать этот узел и освободиться от этого осадочка, который может оставаться иногда после определенных разговоров. Может, ты испытываешь страх говорить про какую-то тему, например, с начальником или подчиненными, или партнерами, или кем бы то ни было еще, с покупателями или продавцами, говорить про деньги, может быть, это какие-то вопросы про секс, может быть, это еще какие-то темы из-за эмоций, из-за каких-то непонятных внутренних блоков ты боишься о чем-то говорить, не позволяешь себе говорить свободно, и из-за этого ты сдерживаешь себя в своем развитии, потому что общение и коммуникация, и взаимодействие с людьми – это то, что и дает нам в итоге деньги, развитие и является причиной многих эмоциональных проблем. Хотела бы ты решить эти вопросы, связанные с общением, иногда даже вообще без разговоров, если эти разговоры трудно поддерживать, если сложно поговорить с человеком, то можно и не говоря это делать. И хотела бы ты, чтобы твой голос звучал лучше по неким эмоциональным причинам. Может, ты догадываешься, что какие-то респираторные заболевания, может, какие-то боли в глазах, в ушах, либо что-то связанное с ощущениями в горле, это все имеет эмоциональную природу. И, может быть, именно из-за эмоциональных каких-то причин твой голос звучит не очень приятно, и хотела бы ты сделать свой голос более звучащим, более приятным, интересным, чтобы его хотелось слышать и слушать, и быть более притягательным после проработки эмоциональных причин. Подписывайся сейчас в описании под этим видео, либо ВКонтакте, либо в Фейсбуке на 5 бесплатных видео, которые я буду присылать тебе по одному в день, и в каждом из них я дам тебе как разъяснения, так и сами инструменты многоразовые, очень мощные, работающие, как даже без разговоров с этими людьми решить все эти вопросы. И еще посмотри это видео до конца, чтобы узнать, какие результаты у других людей благодаря так называемому таппингу с помощью видео, с помощью моих марафонов, с помощью видео, которые выкладывает Брэд Йейтс, и я это перевожу. И результаты происходят в вопросах с деньгами, в вопросах со здоровьем, в отношениях с людьми, и самые разные чудеса происходят, и мне присылают очень много отзывов, и некоторые я решил сейчас опубликовать. Например, например, у человека случилась продажа, человек работает риэлтором, и это была другая моя серия. А потом есть тоже про деньги, про то, что увеличился доход. У меня у самого увеличился очень сильно доход от проработки, и у людей, которые со мной работают, тоже. Потом человек исцелил свой желудок с помощью EFT, и я тоже у меня были некоторые сложности со здоровьем и с желудком, я тоже исцелил с помощью этой же техники. А тут человек исцелил, Галина, с помощью видео Брэда Йейтса. Также есть результаты у участников моих марафонов, которые я делаю. Это уже 4-й марафон. И именно сейчас, если ты сейчас будешь это делать, то есть сейчас подпишешься и сейчас будешь участвовать в простукивании по этим видео, то я буду работать именно с тобой. То есть сейчас уникальная возможность, чтобы именно на твоем примере в более тесной, близкой работе с тобой мы записывали эти видео и разбирали именно твой случай. И еще есть такой момент, что когда я завершаю бесплатную серию из видео, я делаю платную, и тем, кто вписывается сразу же, я даю скидку, и потом эти записи будут стоить дороже,
И еще такой момент, что я никогда не повторяюсь, как показывает практика, потому что следующий марафон будет еще про другую тему, потом дальше, я иду дальше. Очень много интересных впереди тем, интересных моментов, поэтому лучше впишись сейчас, проработай это сейчас, и тема общения, коммуникации и своей самооценки, своей любви в общении играет огромную роль, и тут раскрывается мощь EFT, поэтому подписывайся, вписывайся в рассылку в описании под этим видео сейчас, и если тебе интересно, кто я такой, почему я здесь вообще это все рассказываю, почему я делаю этот марафон, потому что мне реально есть чем поделиться. Я бы хотел немного представиться. Я уже перевел более 200 видео с Брэдом Йейтсом, которые набрали более 2,5 миллионов просмотров и помогли более 14 тысячам людей решить их вопросы с помощью EFT, и все эти результаты и самые разные отзывы о том, как помогает таппинг им с помощью видео, ты можешь найти просто в комментариях под видео на YouTube. Канал называется Брэд Йейтс EFT на русском. И также у меня на сайте pavelpozdnyakov.ru. И параллельно с тем, что я переводил Брэда Йейтса, я еще провел несколько сотен часов скайп-сессий EFT персонально у более чем у 50 человек. Они писали, спрашивали, и, конечно же, мы с ними работали, и у этих людей тоже есть очень мощные свои результаты, свои изменения, и на базе общения с людьми и просто видения каких-то определенных опорных штук я уже провел 3 марафона на YouTube, которые помогли сотням человек, и люди тоже писали мне, и есть комментарии под видео, есть, опять же, на моем сайте отзывы, и туда уже вписываются сотни людей, и я записал также 2 серии очень глубоких, посвященных проработке отношениям с родителями. Серия называется «Мама и папа», и здесь тоже есть, например, у меня очень интересный отзыв, когда мне женщина написала о том, что она мне даже войс прислала, то есть своим голосом рассказала, что она простукивала маму, и в итоге у ее мамы пошли очень интересные улучшения, изменения, и мама ей говорила, что раз ты простукиваешь, делаешь что угодно, ты простукивай, а я буду подарки получать, там что-то такое, то есть пошла большая оттепель в отношениях у мамы. И есть эпизоды, когда маме делалось лучше, легче по здоровью, много самых разных интересных моментов, и в первую очередь у меня, конечно же, тоже изменения очень хорошие, потому что я и делал-то, собственно, как для себя в первую очередь эти серии. И от ситуации, когда я жил с родителями и, так скажем, не знал, чем зарабатывать, я пришел к ситуации, когда живу в любимом районе сейчас Новосибирска, в Академгородке, может быть, даже кто-то знает про Академгородок Новосибирский. Я могу позволить себе ездить на тренинги в Москву, уезжать на зиму в теплые страны, в Таиланд, на Бали. И вот этот путь от полной какой-то неопределенности, пустоты и незнание, что делать вообще в социуме, я прошел именно с помощью EFT. И, кстати говоря, потом, когда я вышел уже сам на определенный уровень общения с людьми, определенный уровень дохода, тусовок, которых у меня сейчас много, я прошел до того, как начал переводить Брэда Йейтса и зарабатывать какие-то деньги на продаже вот этих вот курсов и того, что я делаю сейчас. То есть не получилось так, что, скажем так, для меня эффективно EFT только потому, что я его продаю. Нет, я сам самостоятельно вижу, как можно решать какие-то вопросы, в том числе и с деньгами, не привязываясь к EFT как способу заработка. С помощью EFT можно разрулить все эти вопросы и находить какие-то свои варианты, как можно заработать. Угадай, кто это? Да, это я. Я родился в обычном городке рядом с Новосибирском, место называется Академгородок. Конечно, оно не совсем обычное, там очень много ученых, и я тоже родился в семье ученых, но, скажу я так, у ученых не такая большая зарплата, и я не могу похвастаться каким-то супер
супер богатым детством, да. И, конечно, оно пришлось в том числе на лихие 90-е, когда я был совсем маленький. И, в принципе, вот эти все убеждения, истории про бизнес, что это плохо и так далее, это все было как раз в моем детстве, то, что я наблюдал. И, ну, в принципе, все было хорошо. Потом я поступил в университет, который был рядом, возле моего дома. И после университета попал в такое состояние, когда нужно уже начинать, так скажем, скучную взрослую жизнь. Я не хотел заниматься чем-то, что просто приносило бы деньги, но не радовало мою душу. Это слишком пафосно называть поиском предназначения или чем-то таким. Скорее, я просто хотел радоваться, и чтобы моя жизнь была только интереснее и интереснее с каждым годом. Но все происходило как раз наоборот. Отвалились все знакомые, друзья, весь тот социум, вокруг который был в университете, он как бы закончился, и я остался один в таком вакууме. И мои поиски, скажем так, разных способов, как можно зарабатывать деньги, они не встречали такой поддержки или воодушевления, я бы даже сказал, от моих близких. То есть на их представление, взгляд был такой, что типа, что за фигнёй очередной ты занимаешься? Ну ладно, чем бы дитя не тешилось. Но в принципе меня это не парило, и у меня внутри было какое-то такое твердое ощущение, что я могу заработать деньги в принципе, я могу иметь деньги в принципе, но если я буду просто ставить на то, чтобы как бы иметь деньги, то это слишком мелочно. Я хочу, чтобы было радостно, чтобы было интересно, чтобы это было в гармонии с моим внутренним существом. И всякий раз, когда я брался за какое-то решение, за какое-то следующее работу или за какой-то очередной проект, и если я делал выбор не в пользу своего существа, я бы это так сказал, а у меня сразу начиналось очень сильное давление на глаза. То есть, когда я принимал решение не совсем верное для меня, я просто не мог ему долго следовать, потому что у меня тут же ощущалось постоянное такое давление на глаза, когда я принимал не то решение. Поэтому в каком-то смысле я был обречен найти какие-то варианты, которые на самом деле меня радуют. И многие там работы или какие-то предложения я не соглашался на них, даже потому что я и физически на вот этом ощущении тела не мог на них согласиться, не мог пойти, чтобы просто заработать денег. И еще самый ключевой момент, что еще с универа и дальше, когда я искал разные варианты, у меня все время все сильнее и сильнее начинал болеть живот. Всякий раз, особенно когда я что-то ел, я тут же начинал после этого очень сильно раздражаться. И я понимал, что это, наверное, что-то эмоциональное, потому что мне еще мало лет, чтобы тело сломалось. И когда я ходил к врачам, они там ничего особо не находили, к счастью. Но все уже пришло к тому, что всякий раз, когда я ел, я настолько раздражался просто от того, что вот моему желудку нужно переваривать еду, и это создавало такой дискомфорт, что я уже начинал прибегать к разным радикальным мерам. Я интересовался вегетарианством, раздельным питанием и здоровым образом жизни ради того, чтобы разобраться с желудком, а не потому, что мне особо было интересно переходить на какое-то вегетарианское, веганское питание. Пора, кстати, менять фотку. На фотке здесь не я, просто одна из моих знакомых. И чтобы чувствовать себя хорошо, я следил за своим питанием, там, ел кашу каждое утро, делал йогу, и даже это не помогало. Мне приходилось добавить ко всему этому пребиотики. Я каждый день пил пребиотики, чтобы не раздражаться всякий раз, когда я ем. И чтобы уже долго не растягивать историю,
не имея особо большого количества денег. И в тот момент я снимал комнату и не мог особо большее что-то себе позволить. И совершенно не зная, что делать по жизни, как зарабатывать. И испытывая эти постоянные боли в животе, от которых я уже шел просто на какие-то радикальные меры, я вписался в один тренинг, который был в таком экспериментальном формате, и та женщина, которая проводила этот тренинг, сказала, что сейчас она будет продавать эти записи там по 400 рублей, а когда завершит их по 6 тысяч каждую, и там тренинг в итоге по стоимости выходил за 100 тысяч рублей, но сейчас можно вписаться намного дешевле. Я вписался в этот тренинг и там познакомился с EFT. Весь этот тренинг был выстроен на как раз таких EFT-раундах, которые были только записаны голосом, то есть ребята в Москве там общались, простукивали. В итоге я покупал, по сути, только одни лишь аудиозаписи. Но работая по ним, во-первых, у меня от этой работы сразу поменялась вся моя вселенная, она ожила и расцвела. У меня пошли изменения во всех сферах жизни, у меня пошли изменения с деньгами. Я из полностью такого одинокого, уединенного состояния и незнания, с кем общаться, буквально через знакомство на улице создал и вошел в новые круги общения с интересными для меня людьми, которые со мной были на одной волне. И в итоге потом с этими людьми у меня куча путешествий, историй, каких-то дичайших событий и глубокое с ними взаимопонимание и поддержка. И при этом, делая Positive EFT, про Positive EFT я дальше расскажу в этих записях, в своем марафоне, я начал ощущать, что в моем животе что-то прям расцветает. И тогда, когда у меня закончились очередная партия пребиотиков, я решил, что я не буду пока покупать новую партию, а просто буду простукивать. Я настроил свой телефон так, что каждые полчаса у меня будет звенеть напоминание, что мне нужно сделать еще один раунд Positive EFT. И то, что у меня накапливалось годами, я в итоге разрулил за 2 недели. То есть через 2 недели вот таких вот простукиваний, где-то раз по 10-15 в день, я исцелил свой желудок, и мне уже не пришлось покупать никакие пребиотики, то есть я без лекарств, без какого-либо медицинского вмешательства исцелил что-то у себя в животе, так что с того времени я уже не заморачивался никакой ни йогой, ни правильным питанием, ни режимом дня, ничем, потому что не нужно, потому что я и так круто себя чувствую. Конечно, это может быть плохо, но такой мощный результат случился, что я пока что им наслаждаюсь. То есть мое тело не ломается, скажем так, благодаря проработки именно на эмоциональном уровне. И это было до того, как я вообще познакомился с Брэдом Йейтсом, нашел Брэда Йейтса на YouTube. И еще, кстати, именно в этот момент так как я вернулся обратно в тело и стал больше ощущать свое тело, мне захотелось танцевать, чего я никогда не делал. И я пошел в ближайшую школу танцев и занялся парными танцами, и до сих пор ими занимаюсь. Иногда я занимаюсь ими более активно, иногда не так часто, но это тоже можно отнести к результату простукивания, потому что я прусь от танцев и знаю, вернее помню, какой дискомфорт и смущение и самые разные блоки в теле проявляются, когда, скажем так, все танцуют, а ты не танцуешь, либо ты думаешь об этом. В общем, все эти блоки я тоже проработал с помощью EFT и влился в эту тусовку тоже после того, как отпустил себя благодаря вот этому простукиванию. И даже несмотря на то, что в тот период, это был 2015 год, был вот этот скачок доллара, падение рубля, финансовая, экономическая ситуация, скажем так, вокруг перестала меня задевать, вызывать во мне какой-то стресс, потому что именно в EFT я нашел, что нужно простукивать и как нужно простукивать, чтобы твой уровень жизни как минимум не был ниже определенного.
И я начал свое исследование, я уже давно уже много лет записываю все свои доходы и расходы, и я просто начал исследовать и внимательно наблюдать за тем, как мои проработки меняют количество денег, которое ко мне приходит и которые от меня уходят, тратятся. И наблюдая за этими колебаниями в своей жизни, я выявлял, как бы, что нужно простукивать и как нужно простукивать, чтобы с деньгами все было хорошо. И когда я уже переводил Брэда Йейтса, каждое видео, которое я выкладывал и продолжаю выкладывать, у меня возникает такое ощущение, как будто пока я делаю просто этот видос и выкладываю его на YouTube, в этот момент вселенная вокруг меня решает все остальные мои вопросы. И вопросов на самом деле делается не меньше, наоборот, только больше, но это уже такой положительный ключ, когда в положительном ключе двигаешься, когда ты просто хочешь больше, то есть хочешь больше чудес, больше развития. И я задавал себе вопросы по поводу того, как увеличить мой доход. И если уже говорить уже быстрее, укоротить историю, я смотрел на YouTube Дмитрия Троцкого и пошел на его тренинг, чтобы получить от него ответы. Мне казалось, что у него есть эти ответы, и они действительно у него есть. Как можно увеличивать свой доход? И он показал на тренинге «Трансформация судьбы», что нужно улучшать то, что находится под социальным уровнем, скажем так. Это отношения с близкими и просто нормально следить за своим телом. То есть тренажерка, прибираться в квартире, если у тебя есть машина, прибираться в машине, следить за какими-то такими материальными вещами, за которые ты взял ответственность, то есть считаешь своими, то есть там квартира, машина, еще что-то. И фишка как раз-таки в том, что у меня были очень сильные непонятки, а что значит улучшить отношения? У него, конечно, была вот эта практика стояния на коленях, там просить прощения за свои эмоции, чувства и так далее. И я все это делал, но так как, например, когда я просил прощения у мамы, она довольно адекватно все это воспринимала и типа опять какую-то очередную хрень придумал, ну и что, ну ладно, окей. В этот момент, через какое-то время, когда мой доход стал, скажем так, продолжал расти благодаря тому, что я работал над тем, что его увеличивает, то есть над отношениями, и уже совершенно в этот момент забил болт на социальное программирование, когда нам говорят, что наша жизнь делается хуже, это все из-за курса доллара, это из-за того, это из-за этих. Я уже просто знал, что на самом деле влияет на финансовое состояние мое, и это точно не какие-то непонятные, неконтролируемые вещи, это на самом деле очень просто. Мои отношения с людьми и то, как я прибираюсь у себя в квартире. И это то, что я могу улучшать. Но как мне улучшать отношения с людьми? Однажды мне по скайпу позвонил Дэнни, он так себя называет в англоязычном мире, но вообще-то его зовут Богдан, и он, по-моему, с Беларуси, но давно уехал в Австралию, и предложил мне также русскоязычной аудитории на вот этом YouTube-канале с Брэдом Йейтсом продемонстрировать, как происходит работа 1 на 1 по скайпу с людьми, как делается EFT 1 на 1 по скайпу. И предложил мне пройти несколько сессий с Расселом Кеннингемом, а час у Рассела стоит $250, и это, конечно, дает и мощные результаты, и Рассел является одним из лучших, он тренер тренеров по EFT, и у него есть своя еще разработка, и я согласился, и мы стали вместе работать с Расселом, и когда мы с Расселом прорабатывали по скайпу вот эти все эмоции и коннекты, до меня дошло, как можно прорабатывать отношения, то, о чем говорил Дмитрий Троцкий на своих тренингах. Не бегая ни за кем, не вставая ни перед кем на колени. То есть, в принципе, даже если мне пофигу, ну, как бы, в этом есть определенная эмоциональная трудность, да, встать на колени, там, попросить прощения, но фишка-то не в том, чтобы просить у людей прощения, а в том, чтобы взять ответственность за свои эмоции в конкретном коннекте, в конкретной связи с человеком, в конкретных ситуациях.
И вот, пожалуйста, как Рассел показывает, так и нужно делать это EFT. И с Расселом мы встречались буквально там раз в 2 недели, иногда реже, потому что Рассел очень загружен, у него очень много клиентов. Но даже вот такие проработки там по часу, по два в месяц привели к тому, что мой доход каждый месяц увеличивался в 1,5 раза. Это было просто вот подтверждением того, о чем говорил Троцкий на своих тренингах, что прорабатывайте коннекты, отношения с людьми, и это будет причиной, почему у вас ваш социум, ваша движуха вокруг вас и имеет именно те размеры, которые имеет. И сейчас я продолжаю это исследование в том, как отношения с людьми налаживают финансовое состояние, разруливают самые разные истории, и как отношения с людьми влияют на, меняют здоровье, улучшают здоровье. И поэтому сейчас, если ты еще не подписался, подпишись в рассылку, которая в описании под этим видео, и увидимся на первом дне. Спасибо тебе огромное, увидимся там.